Оборона аэропорта – это не только диспетчерская вышка и руины терминалов. Точек в аэропорту было много, на которых просто оборона была налажена, так что малыми силами можно было держать весь период. Понимаете, аэропорт это не два терминала и вышка, это огромнейшая площадь, это огромнейшая площадь. Я в гектарах даже не скажу, это огромная просто Держать его. Просто вот сидя в терминалах, невозможно. Поселки Пески и Авдеевка, надежный тыл защитников аэропорта. Там находится много других киборгов. Их не видно, но они есть. Если они просят, если уже пошла серьезная атака, и они просят, то мы заходим с песков, идем двумя броневудами. Помогаем, выбиваем, обмен артиллерию. Главное, что ничего, и отходим назад. Просто смысл загонять на аэропорт сейчас техника ну, нету. Ее просто уже ну, и, ну, спрятать нет. Все прострелено, все прибито, что у нас, что нас, них. Как только любая техника заходит, сразу идет э, валево. Это киберкартиллерия. аресты. Okay. Okay. Mm -hmm. Вот наша Марго, Красуня. Okay. Мы идем вперед. Над нами ветер вие. И раду нам вклоняются жита. От радости аж сердце млие. За волю смерть нам не страшна. Ага! Киборг минометы. Огромнейшее спасибо. А Минометчики у нас герои. Минометка, да, реально. Если бы не минометка наша, то я не знаю, что там с тобой было. Подходит женщина. Да мы с тобой. Позиції прикривають даже такі радікети. Агрегат, який якомусь 100 років, от, і новітня розробка, який там років три, да, от вони виживаються разом. От, то есть, це прибор, який, яким величими контролюють всі відячі і вока, як його називають. Да. Мы э, в не знаем, но предполагаем, что, возможно, с него стрелял сам Батько Махно. Нам от этого веселее. Ну и, конечно же, киборг-танки. Они каждый день выдвигаются в бой к терминалам аэропорта. Первый там поезжает. Потом ствол там, второй там. Третий, четвертый, пятый, пехота. Они же пол, пол, терминала захватили. Танкисты журналистов в бой не берут. Опасно. Перед очередным выездом в пекло приматываем камеру к дулу танка, чтобы все увидеть своими глазами. Задача – уничтожить гипермаркет «Метро», что возле аэропорта. Там размещена база сепаратистов. танки проходят по взлетке, подходя к терминалу. О том, что это очень опасно, свидетельствуют сгоревшие на взлетной полосе украинские танки. Наш танк заметили. Машина отходит назад, нещадно поля по заданной цели. На базу наши танкисты возвращаются невредимы. Операция прошла успешно. Гипермаркет, в котором прятались сепаратисты, сравняли с землей. Все нету. Те, которые нам мешали, их уже нету. Четыре танка, и все красиво. Это была большая операция, да? Да. Это вот единственная удача, удачная операция за три недели. Тупо вышли четыре танка и углупили полные БК. Но здания того самого главного Это уже нет. Пошел, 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 пошел. Ой, да, ой, да, ой, да. О, блин. Их отстреливают, как собак, а они прут и прут. Красавцы, на этих кадрах один из донецких моргов. Трупы боевиков каждый день сюда свозят десятками. Они здесь повсюду. Это байни, да? Кремлевская пропаганда любит называть их местными жителями. До войны работал на канатном заводе. Чего-чего? Канат. По легенде, это вчерашние шахтеры, учителя и работники общепита. Мама, привет! У меня все хорошо, я работаю пекарем в столовой. Это ребята меня нарядили. Я не знаю, у нас какой-то праздник сегодня. Тщательно оберегая этот миф, российские каналы регулярно демонстрируют подобные обращения. Еще все вчера трое носили шахтерские кителя, шахтерскую робу, добывали уголь. Сегодня мы стали в ряды ополчения. Для нужной картинки они собирают перед камерой женщин, молодых парней и фактурных дедушек. Мы дома, мы гостей не ждали. Но когда приходит время вступать в бой, на передовую выходят совсем другие персонажи. Давай, второй. Жители Донбасса давно не радуют боевиков высокой явкой. Путину Владимиру Владимировичу. Пожалуйста, окажите помощь. Не надо ничего. Сюда снимайте. Поэтому граждане России, воюющие на стороне выдуманной республики, решили привлекать в кровавую мясорубку граждан России. Ребята, вы с Россией? Да, Все здесь Пример израильской армии оказался заразительным для большого количества россиян. Я думаю, что для того, чтобы называть себя русскими... Сейчас, я думаю, нужно э, прийти к такому примеру, э, как израильтяне, евреи. Э, с любой страны, в которой бы они не проживали, они едут э, служить в Израиле. Они хлынули сюда потоком, защищая на скорую руку придуманные ценности. И без появления у народа политической субъектности да, давайте скажем прямо, без появления народа... Губарев, Ник... отсыпь нам немножко. Немного отсыпь, Немного. На, и все, и мы поржем с тобой вместе. И укладывают целые батальоны тех, кто приехал сюда в отпуск, либо просто заблудился. На служащий инженерного саперного взвода, инженерно саперного рота 331-го парашютного полка, прислачившись город Костроме Российской Федерации. Разрозненные банды искателей приключений объединились под началом нескольких основных полевых командиров. Россиянин Моторола. Страна требует героев, дорожает дураков. Коренной житель Донбасса Гиви. Очередная тушенка. И абхаз такой же мирный и коренной. Ну что за мудаков, короче? Чего им дома не сидится? Это троица со своими людьми наиболее частые гости в аэропорту киборгов. Хотя эти командоры воюют только на камеру. За кадром на убой посылают отряды отважных наркоманов. МС Лис зажигает. Колонна с боем. Отряд Сомали под командованием Донецкого Гиви и банда Спарта, которую возглавляет мобильный карлик Моторола, оставили здесь не одну сотню своих бойцов. Сейчас много ребят двухсотых, трехсотых, оставшихся, пытаемся вывести отсюда. Это их люди заняли практически все более-менее пригодные для стрельбы высотки по периметру аэропорта. Бои, да, Господа, Квартиры, где еще вчера жили люди, они используют как огневые точки. Обычно наступление сепаратистов начинается с видеообращения. Территория Донецкого аэропорта на все 100% контролируется армия Новороссии. Мы идем вам отвечать. Я еще не погиб. Заходим, все расслабляются. Кто это? Кто ты? Вот. Затем командование дает четкий план действий. Я тебе так наглядно объяснить не могу. То есть ну, вот так вот сейчас а вот, ты понял. А да миф. все по месту Следующий шаг это выдвижение на позиции в компании храбрых российских журналистов. Жить здесь не боитесь? Нет, не боюсь. И решительных стримеров. А что ты тут спишь? Вставай, блядь! Да мы же стример? Тебе херово чешу. Таблетку вынести. Защитник блять, родины. Посочувствовав местным жителям, боевики наводят орудие. За! и открывают огонь по украинским позициям прямо из квартир жилого дома судьба местных жителей их больше не волнует боевики в компании кремлевских медиа воинов начинают спасать свои жизни их выводит ополченец с позывным ялта когда украинская сторона принимает бой, орудия ополченцев замолкают и включаются съемочные бригады из российских каналов. ГС сейчас будет опять менять свою позицию, потому что вполне возможно, что прилетит ответка. Ствол еще... О, да. Ствол еще теплый. После перформанса на камеру сепаратисты начинают атаковать по телефону. Смотри сюда. Еще один выстрел в мою сторону. Я тебя, я тебя с лица земли смотрю. Ты меня понял? Молодец. Классное видео. Все происходящее тщательно фиксируется на видео и активно распространяется по соцсетям. На моей земле тварь! Иди, сука, слышишь, какая твоя земля, бандера они наделаны. В завершении всего отважные воины снова записывают обращение. Да что там правду? это воды. Так происходит каждый божий день. Но это только слова. Они не могут взять аэропорт приступом. Не имея возможности победить, они навязывают жителям Донбасса и россиянам ненависть своим врагам. Никогда не мог понять, и, ну, гимн, укаясь, не Да, были сильные политики, для меня Путина медили. Они с пафосом называют себя сильнейшими частями самопровозглашенных республик. Я этот порошок, мой батальон самый сильный. Но по факту они просто трусы. Затеяв драку и получив сдачи, как маленькие дети, в слезах и соплях бегут жаловаться мамочке по поводу объявления перемирий. Я заметил, у вас такая тенденция идет. Когда вы получаете нормально, вам насыпают. Вы сразу же потом решаете наверхах объявлять там какое-то перемирие, какие-то там прекращения, режим прекращения огня. Я не знаю, это кребетня какая-то. Воюете, так воюете там, или не воюете тогда. Вот такие дела. Это ваша тема. Вы любите тут пострелять, повоевать, побегать. А мы просто вас клепаем на разбах. Вот такие вот дела. Я не знаю, как кребетня какая-то. Воюете, так воюете там не знаю. Или не воюйте тогда. Аэропорт имени Прокофьева наравне с Донбасс-ареной были символами Донецка. Вот таким он был всего лишь полгода назад. К футбольному чемпионату в него вложили миллиарды гривен. Теперь в него вложили тонны свинца. От терминалов почти ничего не осталось, но осталась самое главное взлетная полоса, которую боевики очень хотят иметь в своем пользовании. Оборону аэропорта уже который месяц бесстрашно держат простые украинские парни, которые до этого не держали оружие в руках. Электрики, учителя, связисты и даже ядерные физики. Мой отец фи был физиком-теоретиком. И для меня это было как бы, делом семейной династии продолжить исследования. Yeah. Вот то, чем занимался мой отец, он выводил формулы, в них искал новую физику. Я yeah. участвую в эксперименте СМС на Большом Адронном Коллайдере, который занимается поиском бозона Хиггса. Ну, пришлось работу оставить и заняться другими картами. Пост наблюдения, откуда я мог предупреждать на залпы ограды, которые вылетали отсюда из Донецка. И я мог успеть предупредить по рации о том, что вижу залп, есть несколько десятков секунд, чтобы люди спрятались. Донецкий аэропорт стал символом нашей борьбы на этой войне. Сепаратистам никогда не понять, что киборги – это не только солдаты, сидящие в аэропорту. Киборги – это волонтеры, бессонными ночами собирающие помощь. Я уже привыкла. Киборги – это врачи, которые возвращают с того света наших героев. Это летчики и работники аэропорта, которые бережно доставляют ребят в госпиталя. Киборги держат дебальцева счастье Мариуполь. Они будут стоять до победы. Каждый из них готов положить голову за свою страну. Они герои нашего времени. И именно благодаря им, что не умерла Украина, ни слава, ни воля. Спасибо вам, мужики.